Я был с бабушкой и сына парализованной. Инсульт. Сын дальше там, и бабушка там у него находится. Я пробежал, бабушку тоже не бросить, парализован. Детей, слава богу, не было уехали. Ну а тут люди были. Сидели на кухне, то да, остались живы. А если были в комнате, то труба была всем бы троим. Муж, жена и дочка. Слава Богу, остались живы. Он, человек на втором этаже погиб. Ничего не осталось. Одни руины. Крыша прилетела вот с того дома, в который, в который попал дрон. Я был вот там в этом, в крайней комнате, смотрел телевизор. Слышу гул, беспилотник, и вот это он сюда прилетел. Вот это, видите, лохмотья, Это тоже летел рубероид, и вот это осел на дереве. И это все горело. Горит тут, горит здесь. У меня кран во дворе, я бегу в воду, ведра, и давай поливать, чтобы чтобы не сгорело вот это все остальное. Знали господа ну, господарів того? Конечно. Живи все нормально? Живой, да. Живой. Ну, кроме стресса, кроме всего. Его спас сосед, пожарная бригада приезжала. Они тушили где-то, ну, примерно с 11, с полдвенадцатого до 5 утра. 69 лет, я с рождения здесь Все мы ходим под Богом. На этот раз будем отмечать второй день рождения. Каждое 29-е. Он спал со мной. Как звать? Мурчик. Наляканный бучик. Конечно. Не, ну по гражданским это, конечно, это, это уродство полное. Чье прощение такому? Ну, какое прощение? Прощение, я вам так скажу, от того, что американцы разбомбили Японию, Хиросиму и Нагасаки. Им есть прощение? Сколько там жертв? Им есть прощение. Они сейчас самые лучшие для всех. Так что все, все время лечат. Пройдут поколения, пройдут еще что-то.